Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Мои дорогие зрители, с вами, как всегда, ваша Ольга. Всех вас сердечно благодарю за то, что вы со мной зашли на мой канал, смотрите это видео. За вашу невероятную теплую поддержку в комментариях, лайками, за вашу помощь, мои хорошие. Земной вам поклон. Сегодня у нас будет отсыпочка на такую тему. Какие большие перемены, да и малые, произойдут с вами на будущей неделе. Что поменяется, что случится, что у вас ждет. Загадайте, пожалуйста, на себя. Давайте вместе посмотрим. Я прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, нужную и полезную информацию. Так, а неделька-то горячая у нас идет, да? Прям очень горячая. Много событий и много начинаний. Знаете, как будто бы будете за все браться, охватывать необъятное. Так, ну что, давайте начнем с того, что вы с кем-то наконец-таки разберетесь. С кем-то либо с чем-то. Знаете, как точку поставите. После долгих запятых наконец-таки будет поставлена точка. С собой вы будете крайне довольны. Ну, довольны, что именно так все разрешилось. То есть какое-то даже как облегчение испытаете, да, что фух, все закончилось. Вообще я вижу, что вы к этой ситуации были как-то прикованы. Либо этой ситуацией, либо этим человеком вы были скованы. Как цепи какие-то, путы с себя сбросите. Ну и хорошо, ну и замечательно, да, точка будет поставлена, вы довольны, все случилось очень удачно для вас, все как бы легко, теперь мне будет легко. Так, быстрая лодка, на ней человек, человек, который спешит, человек, который на всех скоростях просто врывается в вашу жизнь. Этот человек умеет и удивить, и шокировать, и с какой-то информацией этот человек, либо с каким-то предложением, что-то прям резко, знаете, как молния, как гром среди ясного неба. Знаете, не на шутку этот человек вас потревожит, и, в принципе, я не вижу тут плохого, больше как элемент неожиданности, да, вы к этому не готовитесь, вы на это не настраиваетесь. И когда вас начинают вот торопить, то есть давай, скорее, решай, соглашайся, отказывайся, делай, не делай, ну как-то немножко напрягает. Как панику даже какую-то испытаете. Ну видите, человек неплохой, но вот подача, конечно, хромает. Если бы спокойно бы приехал, поговорил, либо там, может быть, как-то пригласил на встречу, все бы по-другому выглядело. То есть не будете немножко неспокойны. Так, чуть выше у вас птицы. Вот видите, 2 птицы. Здесь важна информация, сообщение, переписка, общение и также возможность знакомства. С правой стороны птицы хорошие, птицы позитивные, плохого тут точно не будет. Если вы ждали какого-то ответа, либо чтобы кто-то вышел с вами на связь, там объявился, может быть, какое-то решение свое озвучил, может быть и правда, да, какие-то важные документы нужно подписывать, с кем-то договариваться, общаться. Птицы обещают вам успех. С вашей стороны, с правой стороны вылетели. Еще я вижу, что вам придется как-то больше работать, либо работы будет настолько много, вот как никогда. Будете делать какую-то удвоенную работу, удвоенная нагрузка идет. Никто не помогает, никого рядом нет. И все ложится на ваши плечи. Немножко измотает вас будущая неделя вот в плане объема работ. Но здесь есть и позитив, потому что вы, во-первых, какое-то испытание проходите, да? Кто-то за вами наблюдает, кто-то отмечает все ваши успехи. И у человека к вам либо меняется отношение, мнение о вас, либо человек утверждается уже в существующем мнении о вас. Но это все равно в плюс идет.
Ну, допустим, на работе у вас коллега заболела, и вам приходится вот одной тянуть эту лямку за двоих. Ваш начальник за вами наблюдает, видит, как классно вы справляетесь. То есть такой плюсик вам ставит там ваше личное дело. То есть вы себя покажете человеком, который не боится, умеет, как не ноет, не истерит. Да? Вот поставленные задачи человек берет и решает. То же самое в семье, например, дома. Ваш, пусть супруг, да, либо кто-то из родственников наблюдает, как вы, как пчелка, крутитесь, и человек вас за это и поблагодарит, и, возможно, даже за это сделает вам подарок. Ну, это будет хорошо. По итогу все будет хорошо, но вы устанете. Здесь еще ребенок, которому необходимо будет уделить много внимания. Ребенок может быть как и маленький, так уже и взрослый ребенок. Вижу, что вы будете опекать, что-то будете для ребенка делать. И опять же, с вашей с правой стороны идет ваше внимание, ваша забота, либо какие-то действия, да, направленные на то, чтобы ребенку помочь. В принципе, для вас это не сложно, но вы очень переживаете, да, когда дело касается ваших детей. Так, еще с левой стороны 2 человека, которые будут имитировать бурную деятельность. Или эти люди, будут вам помогать, на самом деле, по факту они будут мешать, и вам еще придется все это переделывать. То ли они такие несерьезные, то ли действительно ничего не умеют, то ли ленивые, наглые, да. Мы делаем, на самом деле ничего не делают. Опять же, это может касаться и работы, и дома, и даже каких-то деловых связей. Придется за ними еще присматривать, подгонять, либо даже за них что-то переделывать. 2 человека, не 1. Еще какая-то женщина вас очень неприятно удивит. Удивит каким-то своим поступком, либо каким-то высказыванием в вашу сторону. Но вам будет некогда с ней пообщаться, да, на место ее поставить, либо высказать свое недовольство. Женщина, но она давно себя так позиционировала, да, либо была способна на такие вещи. И вот видите, в самый неподходящий момент, да, решила высказаться, либо что-то сделать. Пустышка, это женщина-пустышка. Вот, в принципе, ничего серьезного, но осадочек останется. Мужчина тут будет в ударе. Ваш мужчина, может быть, сын, родственник мужчина в ударе. Очень тоже, как и вы, будет много работать, много ответственности, много обязанностей. У кого-то из мужчин прям даже какая-то дополнительная новая работа появится. Либо, в принципе, новая работа. Да, если мужчина не работал, то он выйдет на работу. И, говорите, вы, возможно, даже особо и общаться не будете успевать, потому что вы заняты, приходите уставшие, еще там домашние дела. И мужчина такой же, знаете, задолбанный приходит, вот, только как поесть и поспать. Но к концу недели все очень резко поменяется. Вижу, что вы будете уделять друг другу время, либо вместе что-то даже делать. Весело, активно, как говорится, с любовью, с нежностью. Так, еще по поводу мужчин. У мужчины какой-то страх перед чем-то новым. Опять же, это может быть работа, это могут быть какие-то ситуации в жизни, да, которые раньше вам не встречались. Мужчина побаивается, либо не уверен в себе. Если вы, мужчина, смотрите мою отсыпку, если вы не попробуете, вы никогда не узнаете. И я вижу, что вы справитесь. И я вижу, что все будет гораздо легче, чем вы там себе в голове рисуете. Если вы женщина, и вашему мужчине предстоит что-то новое, добрым словом простимулируйте его, да, поддержите добрым словом. Это будет кстати. Да просто скажите: а я в тебя верю, а у тебя все получится. Но у него и правда получится. Просто есть риск, что он может от этого нового просто взять и увильнуть. Да, сам себе там придумает сложности, скажет: ой, нет, страшно, вдруг я там неудачу потерплю, это же все будут с меня смеяться, да, я покажу себя несостоятельным. Вот. Нельзя отказываться, надо брать и делать, все. Глаза боятся, руки делают.
Мужчины, держите себя в руках, вы как-никак сильный пол, да? Давайте проявляйте, доказывайте это. Не для кого-то, для себя. Не для кого-то, еще раз говорю. Вы сами себе должны разрешить попробовать себя в чем-то новом. Вы точно не пожалеете. У вас в левой руке 7 большая. Но успех вам просто гарантирован. Так, и еще какая-то очень худая утка. Кто-то как спугнул, она улетает, вылетает. Но я так понимаю, что это последняя капля. Если вам ваша работа не нравилась, не подходила, какие-то неприятности у вас постоянно на работе были, либо вы за копейки батрачили, что-то такое произойдет несущественное, но это будет последняя капля. Знаете, как эта соломинка, которая сломала спину слону. Вот настолько всего нагрузили, и вот маленькая соломинка, она оказалась лишней. Вижу, что вы либо примите решение, озвучите, либо окончательное решение примите, да, что я буду уходить, я буду искать что-то новое, что-то лучшее для себя. Так, еще что-то с погодой будет. Либо это погода в прямом смысле слова, да, либо это перемены в вашем настроении. Все будет очень резко меняться. Просто вот резко. Вплоть до того, что вот оно светит солнце, очень жарко, как солнечно, светло, и тут в один момент набежали тучи, и там прям чуть ли не град пошел. И также настроение. Вы там негативите, из вас молнии вылетают, и тут же раз, и вы улыбаетесь, смеетесь. Такие прям перепады идут. Так, смотрите, видите этого барашка с вашей стороны? Чье-то упрямство для вас обернется хорошим моментом, радостью обернется, либо чем-то позитивным. Кто-то очень упрямый. Вы ли очень упрямый человек, либо кто-то рядом с вами очень упрямый человек. Знаете, как добивается, чего-то добивается. Человек вот уперся рогами и говорит: нет, только так, только так. И человек окажется и прав, и, возможно, когда бьется, выбьет что-то очень хорошее для себя, либо для вас. Либо вы для себя и для кого-то еще. Да, иногда это полезно быть упрямым человеком. Либо, знаете, как не сдаваться, не сходить с выбранного пути и не отказываться от того, на что претендуете. Упрямство помогает. Упрямство какие-то новые возможности, дороги открывает. Вообще, смотрите, над бараном большая светлая подкова. То есть упрямство приносит удачу. Вот чего бы это ни касалось, но вот удача идет. Так, еще какая-то провокация идет от мужчины с женщиной. Знакомые, родственники, может быть, там бывший. Какая-то провокация. Вот как будто бы им хочется показать, что мы такие счастливые, у нас так все хорошо, все замечательно. Да, как специально вот приедут там, где вы живете, либо они знают, где вы работаете, вот они на показ, что-то делают на показ. На самом деле это будет и смешно, и грустно. Не смешно и грустно. Смотрите, мои милые, не реагируйте. Это провокация. В прямом смысле слова, да, провоцируют вас и хотят вашей ответной реакции. Так, девушка, красивая, молодая, шикарная. На свидание вас кто-то пригласил или пригласит, и вы будете думать, идти, не идти. Смотрите, мужчина, в принципе, звезд с неба не ловит, и, в принципе, и неплохой, да, если так прям уж присмотреться. Решайте сами, но если он вам не по сердцу, не по вкусу, не тратьте на него время, потому что он может к вам пристать, и потом еще очень трудно будет от него избавиться. То есть он будет вас там преследовать, говорит: ты же сходила со мной на свидание, значит, как что-то уже между нами происходит, постоянно будет на вас претендовать. Вот. Он очень липкий, такой, знаете, репешок. То есть один раз там ему улыбнись, и все, он уже пристанет и не отстанет. Да, еще придется потом ему противостоять. Зачем вам это нужно? Если нравится, если симпатия, взаимность, то почему нет? Почему нет? Он как-то сразу за вас схватится, и прям у вас очень быстро все пойдет. Вы знаете, как ваши чувства начнут набирать обороты. Прям такой очень, кстати, романтичный. Но мне вообще идет, что он давно к вам испытывает теплые чувства. Но по какой-то причине не подходил, либо боялся, либо вы как-то себя вели. Может быть, вы с другим мужчиной были вместе.
Ну, он такой липкий. Липкий и немножко приторный, если честно. Если нравится, то, пожалуйста, все получится. А если нет, то несколько раз подумайте. Иначе потом еще себе одну проблему наживете в виде этого романтически настроенного липкого мужчины. Еще какое-то мероприятие здесь будет проходить. Ну, начиная там от скромных посиделок, там 2-3 человека, заканчивая действительно там толпой. Голова почему-то у вас после этого всего может болеть. Знаете, такое впечатление, что будет присутствовать какой-то очень мощный энергетический вампир. Да, человек может вам там жаловаться, оплакивать свою несчастную судьбу и при этом тащить вашу энергетику. Если кто-то рядом с вами начинает вот так плакаться, вы запрещаете это делать и говорите: ну если тебе грустно, если тебе плохо, давай я куплю тебе там, не знаю, билет в цирк. Пойдешь, посмеешься, расслабишься. Вот. Ну не позволяйте себя тащить энергетику. Ну есть какой-то человек, вот знакомый вам, кто постоянно этим занимается. Ну, не каждый день, понятно, а время от времени. Вот накачал у вас энергетики, да, попользовался и истощилась, пришел опять, да, плачется. Так, еще вижу, что вас кто-то будет угощать. Причем это будет настолько странно, да, потому что этот человек как-то не сильно в вашу сторону проявлялся, а тут раз и угощает. Ну, приятно. Это будет приятно, угощение будет хорошим, действительно стоящим, и вам будет приятно. Так удивитесь, скажете: ну надо же, а я думала, меня не замечают, да, либо этому человеку как бы я неинтересна. Угощение идет. Мужчины, если вас женщины будут угощать, несколько раз подумайте, прежде чем брать это угощение, потому что женщина, возможно, испытывает к вам чувства, и это угощение, оно не совсем чистая. Давайте я так помягче скажу. Вот, чтобы вас там никто не присушил, не приворожил, от греха подальше. Ну, воздержитесь, наверное. Если женщина женщину угощает, все нормально, все замечательно. Если мужчина женщину угощает, тоже все хорошо. Здесь в зоне риска у меня только мужчины. А еще я вижу, что вы заручитесь поддержкой какого-то очень серьезного и мощного человека. Это может быть как и мужчина, так и женщина. То есть здесь будет как разговор, наверное, и как слово вам будет дано, как обещание, да, что вот я на твоей стороне, я тебе помогу, я для тебя сделаю. Смотрите, там слово железобетонное, то есть как сказано, так и будет сделано. Прям тоже, знаете, как полегче вам станет, либо больше уверенности в себе появится. Вот заручитесь поддержкой. Так, здесь нервишки шалят, но все закончится хорошо. Скорее всего, для тех, кто имеет какой-то небольшой бизнес, либо работу фрилансера. Здесь то ли клиент какой-то такой противненький попадется, то ли конкуренты там немножко оборзеют. Вижу, что вы понервничаете, но закончится все очень хорошо. Да, опять же, вы все разные, бизнесы у вас тоже разные. Так, еще мне показывают вредителей. И как пришло время этих вредителей гонять. Что-то вы будете делать, у кого-то действительно там сад, огород, и вы будете обрабатывать, да, от вредителей. А у кого-то в окружении есть вредители, да, которые тоже уже берега путают. Вижу, что каких-то вредителей вы от них избавляетесь, как что-то в них там, не знаю, пшикаете, либо какие-то слова говорите, опять же, да, по воздуху. От вредителей будете избавляться. Знаете, так полегчает, ну просто полегчает. Опять же, успокоение придет, да? Успокоение. Так, ближе к выходным здесь то ли сон, то ли видение вам будет. Знаете, может быть, в полудреме, как привидится вам что-то. Здесь как не предупреждение, а скорее как предсказание. То есть то, что вы увидите, то в вашей судьбе исполнится. Ну, то есть прям один в один. Поэтому будьте внимательны. Это, конечно, не у всех отыграется, а у особо чувствительных. Ближе к выходным. То есть это четверг, пятница, может быть, даже и в субботу. Да, ночь с пятницы на субботу. Какая-то подсказочка вам придет. Пророчество даже, я бы сказала. В принципе, неделя неплохая, но очень напряженная и интенсивная. Особенно все, что касается работы. Ближе к выходным у вас картиночка меняется. И даже вижу
вы сможете отдохнуть и расслабиться, и как-то время очень полезно для себя провести. Ну, кто-то медитацией займется, кто-то в салончик пойдет, да, себя в порядок приведет, кто-то, может быть, если местность и погода позволяет, не знаю, на пляж выберется. Ну хорошо, вот день один идет у вас просто какой-то чудесный, идеальный, вот он релакс, успокоение на себя, да, для себя и на себя вы его тратите. Мои хорошие, берегите себя. Всем спасибо за внимание. Всем пока-пока.